Мы отворилась фантазия. Заходим. Там уже. Там президент идет. 4. Выбиваем. Там 4 агента, да? Не ко мне зачем? Да. Вот. Выбиваем. One step, motherfuckers. Сейчас выйти надо аккуратно. Выбиваем. One step, motherfuckers. One step, motherfuckers. Выбиваем. Споем. Выбиваем. Где правую дальнюю убиваем, правую заднюю. Заходим. Правую дальнюю. Уходим. Выбиваем. Нет, Да. не Нет, стоп, это первая настолько разорвали. Нет, никакой, это вторая плита еще. Это вторая пластина, вот эти были. Выбиваем.
Там крови много? Хватает сейчас вместе? Не важно тогда. Да, таких вот. То есть мне такой маршрут нарисовал крови, что просто пиздец. Иду по нему. Да? Да? Черт возьми. Выбиваем. Тут правая дальняя. Задняя. Выбиваем. Подтекай. Куда ты побежал-то? Пиздец. Левую, заднюю убиваем. Тут не уешь ты сейчас. Заходим. Врачу. Правую, дальнюю. Да. Уходим. Значит, сейф, да? Он отличит, что трудно что-то. Выбиваем. Выбиваем. Транквил под сейф, чудесно, да? Далеко опять. Всего ближе гони, если не стоят далеко. Сейчас слишком близко. Сейчас будешь меня от моего этого адреса запад. Наблюдай дистанцию. Есть гид на ману, если надо, скажешь. Выбиваем. Лучше крути, пока есть возможность. Потому что потом просто нельзя будет. Слишком много километров. Забери ту, которая у меня в жопу бьет. Пожалуйста. Пою на ману. А, она и сними. Не перевернись, ау. Где ты зовут? Убейте раньше времени. Домогать. Давайте, шарим. Вообще почти не уешь. Знаете, какой-нибудь сейф? Вот это Герой. Закрытый класс. Что забрал, который хотите? Так, мне новую собирать? Остановите. Нет, хилы ближе в меня. Хилы остановите. меня. Выбиваем. Только ауешь и топик своих убиваем, не собираем новых. Фокусом бей ту, которую меньше хп бей. Одна кровь на мне
все, что кто стоит, хилит во мне, я все собираю. Бадов, от которых я тянет. Выбиваем. Что? Всё, надо жать. Сейчас заводить осторожно, без раньше времени. Кто все красиво? Заводим. Ладно, давай. Не взрываем кровь, не убиваем, не убиваем. Меня слышишь? Тенденс, дамагери тенденс. Тофик, живи как хочешь. Чем хочешь живи. Тенденс. Это врыв, ребята. Давайте. Без. Ну, если бы сейчас Я в конце там просто уже килов спасал, просто мостам прожал и умер из-за А, этого. не продюсировали, лол. Ебав, не продюсировали. А я Это не знаю. возмездие. Я